и добро пожаловать на мой канал. Сегодня мы отправляемся в спа-отель «Свежий ветер» всей нашей семьей. Я хочу вас взять с собой и немножко показать вам сам отель и наш отдых. Дали нам вот такие вот карточки. Это карты «Входить», сам номер и карты для получения вот полотенца и тут инвентарь. В общем, вот такие. Так, вот наша комната. Ждем спа. Здесь туалет у нас с ванной. Тут я. Кондиционер шумит. Так как мы приехали с детьми, нам дали одну кровать. И у нас есть выход на балкон. У нас есть просто выход. Ну и балкон у нас есть, да. Также бесплатно предоставляется шапочки для душа, шампуни, какие-то косметические наборы. Не знаю, что здесь. Ватные диски, я так понимаю, палочки ушные. Вот и два таких набора. И еще предоставляются тапочки для 2 взрослых и халат. 2 халата тоже для взрослых. Сейчас идем на обед. Хочу вам поснимать немножко, что будет на обеде. И это все находится в разных корпусах. Нас заселили в 1-й корпус, а мы идем в другое здание, где ресторан. Ой, снежок идет. В ресторане здесь такая детская комната. Иди залезай в бассейн с шариками вон туда. Да, я тебе ботинки сниму.
кушать. Сейчас идем в бассейн, в спа-комплекс. Первый раз. Сейчас вам тоже покажу, что там, чего и как. Вчера я вам ужин не успела снять, потому что мы уже на него опаздывали. Сейчас постараюсь вам заснять хотя бы завтрак. За ночь так намело. По сравнению с вчерашним дождем, конечно, сейчас уже вообще снега много. Дома. Я вооружилась блокнотиком и записала все плюсы и минусы в отеле «Свежий ветер». Сейчас я вам их озвучу. Так, во-первых, я начну с плюсов. Нам очень понравился номер. Он просторный, отличный, широкий. Мы брали стандарт. В общем, так удобно сделано на сайте, что вы можете посмотреть со всех сторон сам номер. И мне он даже там показался, может, это другой был номер, не знаю, но мне он показался там даже поменьше, но мы все равно туда бы уместились, а когда приехали в номер, он даже был еще больше, просторнее. В общем, это плюс. Балкон отличный, отличный вид с балкона. И все принадлежности в номере, зубные щетки, вот. Отличная вкусная еда. Еда разнообразная, тоже нам очень понравилось, что есть и курица, и рыба, и мясо, и всегда это все по-разному приготовлено, это тоже огромный плюс. Но кто-то скажет, что и этой еды кому-то будет мало, потому что выбор там не очень огромный, но он есть. Но
нам, в принципе, этого всего достаточно, и еда вкусная. Так, дальше пойдем по детским позициям, так сказать. В общем, отличная детская комната, она просторная, есть с чем поиграть, много игрушек, вот этот вот огромный бассейн с шариками сухой, с горки съезжать в него, и батут есть, и как бы полазить можно по самой этой площадке. Это нам тоже очень понравилось, дети были заняты, все круто. Также кинотеатр отличный, он большой кинотеатр, там постоянно идут мультфильмы, всегда разные, их нужно уточнять уже, я так думаю, на ресепшене, какой там фильм будет, мультфильм идти. Вот, но это здорово, у нас Артём был в первый раз в кинотеатре, и вообще даже такая возможность, что мы бы так сейчас в кинотеатр, естественно, бы не поехали, потому что он еще маленький, но вот так вот посмотреть, как он себя будет вести в нем, это, конечно, здорово, потому что он посидел там, он прям завораживающе сидел, ему нравилось. Так, бассейн. В спа-комплексе есть 2 бассейна, они находятся рядом, детский и взрослый. Нам очень понравился детский бассейн, он очень теплый, вода в нем реально теплая, это будет очень комфортно для детей. У нас также Егору 8 месяцев, ему было очень здорово купаться в нем. История бассейна очень шикарная, все круто сделано, все чисто, опрятно, следит постоянно человек наблюдающий. Мы когда заезжали, был дождь, осенняя такая ужасная погода, потом наступил сразу снег, и снега вывалило очень много. И плюс, потому что, казалось бы, только выпал снег, и они сразу же начали всю территорию приводить в порядок. Это очень здорово, нам это очень понравилось. Так, теперь перейдем к минусам. Как я уже и говорила про территорию спа-отеля, нам понравился сам бассейн, но нам не понравилось то, что туда нужно записываться. На сайте это не указано, что нужно записываться заранее в этот спа-комплекс, и бесплатное разовое посещение у них есть. Это ты должен записаться вообще на этот сеанс, как бы сеансы там длятся 1,5 часа, и у вас есть бесплатная возможность посетить 1 раз в день бесплатно. Нам это очень не понравилось, потому что, как я думала, мы приедем в отель, и когда захотим, тогда и будем купаться в бассейне. Ну, просто сейчас вообще не сезон, и что там делать, чем там еще заниматься, развлечений, как бы вот, кроме детских, как я уже перечислила, нету развлечений. И, как по мне, что там делать? Ну, то есть платно оплачивать еще дополнительные спа-сеансы как-то не хочется. Мы ехали туда уже, как все включено, так сказать, и я думала, ну, как бы будем купаться без ограничений. Этот сеанс с 5:30 до 7. Он вообще считается платным сеансом, так как это какое-то удачное время, много людей, нужно записываться, и когда самый сезон, ажиотаж, много народу, его делают платным. То есть даже бесплатных сеансов еще сокращается. Вот это вот вообще я не понимаю этого. Мы записались, пришли, как на сайте указано, входят в спа-комплекс, в этот бассейн, тренажерный зал, сауна и хамамы. И что нам сказали на ресепшене в самом этом спа-комплексе, что все не работает. Сауна и хамамы не работают по неизвестным причинам, как бы причины никто не назвал, работает только бассейн. Ну, понятные причины, что сейчас не сезон, и просто не хотят как бы даже тратить на это силы, времени, уборку, как бы это опять же нужны люди, и, видимо, просто не хотят заморачиваться, но я могу это понять, но с другой стороны, тогда делайте цену на само вот это все включено ниже, потому что цена мы заплатили за стандартный номер 8 800. Это с условием того, что все включено, а по факту как бы включено не все. Так, еще минус, огромный минус, я считаю. Мы приехали туда на сутки, и вообще, когда люди приезжают отдыхать, даже чуть больше суток, ну или там сколько на неделю,
это подразумевается, что люди будут отдыхать и пить алкоголь. Естественно, не все, но алкоголь как бы всегда должен присутствовать, я считаю. И тут во все включено, не включен алкоголь, даже слабоалкогольные напитки. Как я считала, что шведский стол, вообще даже обед или ужин, ну, должны включать в себя пиво, вино, шампанское, хотя бы вот такие вот напитки. Но тут это не включено. Так, и из развлечений на буднях, естественно, ничего нету. Как бы вот это вот тоже минус. Но мы знали, что в будни, тем более не в сезон, как бы не будет, ну, ничего из развлечений. Но как бы я думала, хоть какая-то дискотека или детская дискотека там хотя бы будет. Ну, я даже не знаю, может, как-то после ужина там все собираются где-то и включают музыку там для детей или для взрослых, ну, хотя бы, чтобы это было там до 10, вот, но этого тоже ничего нет, и это огромный минус. Мы бы, скорее всего, больше не вернулись бы в этот отель, потому что, на самом деле, стоимость даже вне сезон 8800, я считаю, это высокая стоимость за сутки. А в сезон, естественно, цены еще выше, а тут как бы еще условий нету таких, как бы, чем заняться людям просто в этом отеле. Как бы завтрак, обед, ужин, понятно, а еще как бы что делать? Ну, как бы вот детские развлечения. И один раз посетить спа-комплекс. Ну, как бы и на этом все из развлечений. Вот, поэтому наш вывод такой, что как бы мы бы больше не вернулись бы туда, в этот отель. Но решать вам, смотреть. Мы поехали, нам хотелось очень посмотреть, узнать вообще, что это такое. Мы первый раз были в подобном, в нашем подмосковном спа-отеле. Вот, нам было интересно это, но как бы опыт, ну, не совсем так положительный. Отдохнули хорошо, но хотелось бы, наверное, чего-то больше. Всем спасибо, что досмотрели это видео до конца. Я надеюсь, мы вам были очень полезны. Может, на нашем опыте вы как-то посмотрите и уже будете отталкиваться при выборе отеля. И я буду вам очень признательна, если вы поставите лайки и оставите комментарии и подпишитесь на мой канал. Мой канал только развивается, растет, и для меня будет это очень важно. Спасибо вам.